Вітатами 26-го туру чемпіонату України з футболу. Наш перший співрозмовник Сергій Дмитрович Лавриненко, виконувач обов'язків головного тренера команди, який ділиться своїми враженнями від матчу, який ще не завершив. Прошу вас. В першу чергу хочу поздравити всіх болельщиков, які сьогодні були. Для них це був праздник. Я думаю, що болельщику подобатися була така игра. Бескомпромиссная борьба была на каждом участке поля. Также хочу поздравить команду Александрия, как команду уже решившую задачу выхода премьер-лигу. Мы им желаем удачи. Все-таки мы тесно общаемся с, и с тренерским штабом, и с многими футболистами. Поэтому мы искренне желаем им удачи и в дальнейшем показывать хорошую игру, хороший результат. Касательно игры, ну, вкратце я сказал, что... Игра была очень сложная, сложная для обоих команд. Мы ожидали, что будет действительно борьба на каждом кусочке поля. Красивого футбола, наверное, что с одной стороны, что с другой, не получилось. В целом хочу сказать, что мы проиграли во втором тайме первые 12 минут. Когда мы пропустили пенальти, пропустили. Во всем остальном была равная игра, равная борьбе в принципе, и в моментах, то есть и мы создавали моменты, и нам возле наших ворот были моменты. Поэтому игра сложилась так, как она сложилась. Дякую, Сергей Дмитриевич. Ваше запитание, что нам не Юрий Ильич, прошу. Сергей Дмитриевич показал, что в первом тайме команда все-таки чуть-чуть превосходила соперников и не только в желании, а и в двигательной активности, в нагнетании создала моменты и не смогла их использовать. Что произошло в эти 12 минут? Сейчас сложно сказать. Я думаю, что в принципе и Александрия, наверное, первый тайм немножко осторожно играла. То есть они все-таки играли дома при родных болельщиках, при... То есть, поэтому, я думаю, где-то они э, осторожнее больше сыграли. Во втором тайме, ну, где-то, наверное, ну, может концентрация внимания немножко потеряна была. Вот первые 12 минут, первый гол пропустили, и пока мы от него отошли, парк сразу второй. Поэтому сложно сказать, почему так случилось, но у нас были тоже свои сложности э, в плане. Э, ротации состава у нас выпал основной защитник, центральный защитник. У нас пропускал Гриша Баранец, поэтому мы где-то пошли на перестановки. У нас не такая большая лавочка запасных, как, скажем, футбольного клуба Александрии, поэтому у нас особой ротации в этом плане не получилось. Играли уже те люди, которые, ну, скажем, остались. Видели, у нас на замене осталось два человека 97-го года, 95-го и два человека 94-го Поэтому особо выбирать, в принципе, пока не приходится. Но мы надеемся, что в дальнейшем мы сможем качественно укрепиться, и на следующий сезон будем уже более высокие задачи перед собой ставить и перед командой.